большое за то, что вы приходите. Чути? Нет. Еще больше. Дякую вам, великое дякую за то, что вы выходите сюда на Майдан и висловлюете свою позицию. Вы свою позицию проявляете не только тем, что вы ходите и идете здесь. Каждому из вас есть что сказать. Каждому из вас есть что сказать о своей гражданской позиции. Вот у меня небольшое предложение и объявление о том, что мы хотим Вести здесь у нас в Харькове так называемые гражданские диалоги. Эти диалоги родились в Киеве, на Майдане. Их девиз был мы Майдан с собою. Каждый мог прийти и высказать свою гражданскую позицию. Услышать, что думают по поводу того, что происходит в стране, среди наших соседей, среди наших горожан. Да? Все, что происходит рядом с нами высказать и услышать. Не у каждого есть возможность сказать это возле микрофона на большую аудиторию. Но каждый это может сказать друг другу. И так мы можем частичка, частичку себя передать другому человеку и взять его, его частичку с собой. Поэтому завтра у нас начинается этот проект, это общественное движение. И я приглашаю вас принять в нем участие. Завтра мы будем раздавать листовочки. К сожалению, не все с вас смогут в этом поучаствовать, но какое-то количество мы будем каждый день проводить такие гражданские диалоги. Пожалуйста, присоединяйтесь, приходите к нам, следите за нашими объявлениями. в Спасибо.